Да, хава, ребята, сегодня у нас есть Friendly Thug, Писа 2, NGGG, Christopher Row Colombo. Я вижу, like, you know what I'm saying, the boat, the sail, like, you know what I'm saying? Like, Christopher Colombo, Columbus was like that, you know what I'm saying? He's the guy that, like, you feel me, like, the explorer. Everyone said he discovered America, but he did not, you feel me? That's Cap, you feel me? That was actually Cap. But, like, that was the explorer guy. So, like, he has a boat and everything. That's cool. All right. Let's get into this album, bro. Friendly Thug. You feel me? Y'all ready, man? Y'all ready? Y'all готовы? Ребята, вы готовы? You know what I'm saying? You can click on the cover. Oh, shoot. I didn't even see that. POV track. If you compare Young Kaluga and Friendly Thug, then Kaluga rap is more... Okay, y'all just hating, bro. Let me listen to it first, man. Y'all trying to already, like, hate. Бесконечная гонка не дает тебе остановиться. Насладиться. Oh, тем, we're like on a boat. We're sailing. Абсолютное счастье живет около 2 секунд. Оно слишком идеально, чтобы оставаться тут подольше. Время летит быстро для всех. Его справедливо мало. Время меняет людей сильнее, чем деньги, сильнее, чем что-либо. Was that what they're saying right here? Oh shit, I'm going back. Nizad. Hold on. Бесконечная гонка не дает тебе остановиться. Насладиться Facts. Тем, что у тебя есть. Абсолютное счастье живет Damn. Около 2 секунд. Оно слишком идеально, чтобы оставаться тут подольше. Пиздец! О, Завали Бало, бро. Завали... Йо, this... О, Завали... Wait, he's talking about his facts, though. Счастье живет около 2 секунд. Оно слишком идеально, чтобы оставаться тут подольше. Время летит быстро для всех. Его справедливо мало. Время меняет людей сильнее, чем people more than money? Сильнее, чем что-либо. Оно меняет взгляды, Facts. Лица. Меняет сознание сильнее химии. Чего Facts. Ты хочешь? Хочешь превзойти себя или обогнать кого-то? Ничто так не пожирает изнутри, как зависть. Это единственное. Yo, he's talking facts, though. Чувство, nothing eats away your inside like envy. Оно подобно гнойнику, который не позволяет двигаться вообще, не дает сделать ни одного шага, нарывает внутри, заставляет сидеть и смотреть на то, как побеждают другие, те, кто действительно заслужил это. Планета сходит с ума в принципе. Не надо искать справедливость там, где ее никогда нет. It's true though. Envy is bad, bro. Being jealous and envious of other people is always just gonna bring you down, bro. You feel me? Доверять. Это факт. Be someone you can trust, bro. That beat, oh, it just transitioned? Yo, this might be crazy, bro. All right, Velvet track is No Fletcher Gang. Did this transition? The voice of Russian. На мне сидит акула, считай, залетаю смерчем. Хотят разъебать, но им нечем. На мне сидит орел, он сел ногами мне на плечи. NGG навеки белый, это гэнг, но глечер. Ты прошел так много, я смотал столько же стречи. Сука. Мне платят за то, что ложусь на биты, как сэмпл. Принес малышке яблоку, у нее последний Apple. Меня хотят купить, скажи им, таких денег нету. Пусть не начистит зубы, чтоб дыхание было ментал. Убери палец крюк, чка на пистолете. А то видно, что ты киндер, это все для интернета. Выхожу как раньше в угол. Damn, it says all for internet? Клиента, то, что... Yo, said, okay, hold on, bro. I'm gonna vibe this. I'm not gonna stop too much, you feel me? You said all you're doing is for the internet, bro. Чка на пистолете. You know what I'm saying? Видно, что ты киндер, это все для интернета. Выхожу как раньше в угол. Меня любят клиенты. То, что я их проводник, уверен, кто-то флексит этим. Мы не твили ни за что, просто мой брат не Петик. Я зависим от всего, как оставаться independent. NGG Entertainment, когда работал смену. Клянусь, был больше занят, у меня не было время. Теперь нужны бриллианты, блять, на правом и на левом. Чтоб они были размером, как туннели у Эмо. Туннели, метро, вагоны, я ехал на дело. Меня игнорит хоми, вид на небе, нет имейл. У меня есть трюки, спешим, они прыгают на бэме. В копах нет ничего крутого,
кроме ПМа. Дропаю релизы, раньше брал, чтобы мы ели. Всегда давал десерты, R.I.P. Роше Феррера. Мои деньги Red Hair, дерутся как Канело. Не попадись на сайте, мой же спиздил все домены. Меня знают в СНГ, хотя нет имя у ноунейма. Мне нравятся лимоны, мэджи слаймы, а не леймы. Хочу слышать район, вытащил на сцене и нейры. I've known an SES link Russian. I don't have a name for a no name. Yo, these guys flowing right now, bro. Baby Mello diss. Where did Baby Mello diss? Goodyear. Bro, what do you say? I got a homie ignoring me because there's no email in the sky. Damn. Кроме ПМа, дропаю релизы, раньше брал, чтобы мы ели. Всегда давал десерты, R.I.P. Роше Феррера, мои деньги. Oh, you talking about the gun thing? Is the Baby Mello diss? You know what I'm saying? He's saying it's all for internet, you feel me? Everything he's talking about, he's capping. Peace, Dish. Peace, da bola. Не попадись на сайте, мой же спиздил все домены. Меня знают в СНГ, хотя нет имя у ноунейма. Мне нравятся лимоны, мэджи слаймы, а не леймы. Хочу слышать район, вытащил на сцене и нейры. Когда я лягу в землю, там вырастут деревья. Все непреклонны, но на их штанах висят колени. У меня лоялти на худе, провел газ для населения. Это торнадо ходит, оно идет население. Разносит пух и прах, разносит прах по всей деревне. No Glutcher gang, you flowing on that though. I get paid to lay down beats like a sample. You talking to Dermo. Yo, this got Yonix. Yo, I didn't even see the features on this. It's crazy. There's Yonix. Like, bruh. We got Yonix. Big Baby Tape. Sleep the Neat. Hugo Loud. Kizaru. Damn. Alright. That's a lot of good features. Yeah, 52 Super Saiyan. Все мое дерьмо по-настоящему. Эти меня в жизни ебанем на тебе графики. Гэги только рыжие, в магазах нет сдачи. Я храплю на бляди, могу купить себе тачку. В городе есть точки, где стоят братья. Мы кидаем палки и раскидываем пальцы. Спасибо рэп-игре за то, что я перестал панчить. Так бы я толкал, и это было бы по кайфу. Улицы тусуют, когда мы снимаем про... Talk about the rap game stopped them from like... Dealing drugs and all that stuff, you feel me? Like gang banging and stuff like that. Okay. Рэп игре то, что я перестал панчить. Так бы я толкал, это было бы по кайфу. Улицы тусуют, когда мы снимаем промо. Приезжают копы, курим где угодно. Они читают рэп, блять, но мы их не саппортим. Немного неловко, ведь они об этом просят. На мне есть волына, могу кого-нибудь ёбнуть. Это чел крыса, не кури с одного бонга. Я не верю, кто кем мы стали сегодня. Давай купим квартиру, раньше пушили со съемным. На английском мы пишем с ошибками. Брат выпустит альбом, чтобы все знали, что мы с Питера. Деньги есть, раньше их не было. 52? Я сплю на даунтон, как будто под блистером. Им нужно экстази, чтобы быть искренним. Мне нужны рексы, чтобы купить ей Тиффани. Только купил шмотку, я хожу с бирками. Но это мое, мне похуй, могу ее выкинуть. Я тяжело весим, наши дома с лифтами. У нас Yo, есть яйца, но мы двигаемся с кисками. Те еще собаки, но мы едим вилками. Что выбор. Стоит дорого, блять, как мои принципы. Все мое дерьмо по-настоящему. Эти меня в жизни ебанем на тебе график. Какие только рыжие, в магазах нет сдачи. Я храплю на бляди, могу купить себе тачку. В городе есть точки, где стоят братья. Мы кидаем палки и раскидываем пальцы. Спасибо рэп-игре за то, что я перестал панчить. Так бы я толкал, это было бы по кайфу. Если я в Турции, то я цепляю Наташ. Увез ее в апарт, ее ждет харам. Если я на блоке, то там горит аларм. Уличные псы, у них каждый день шаббат. Роликсы, тутон, бэйби, это все принес Тюнкор. Я не Соуджи, как Буфон. Хочешь быть с нами? Ты поход тупой, мы тебя закажем, будешь 200-м грузом. Моя рука на булке, но я нихуя не пекарь. Мои пацаны стучат, но только по еблетам. Немного похаблю, возьму себе потеки. What was that sound effect, bruh? You feel me? Yo, I love Yonix, man. Мне нравится Yonix a lot, bruh. Кажем будешь 200-м грузом. Моя рука на булке, но я нихуя не пекарь. Мои пацаны стучат, но только по еблетам. Немного похаслю, возьму все потеки. В отличие от вас, мы никогда не кэпим. Чек, чек и мои чеки. Стейк, стейки на них стейки. Треки будто трупы, они попадают в реки. Это игра на вылет, и я слипаю вас, дети. 5,2 миллиона за любой, мать их, месяц. Я не... Все мое дерьмо по-настоящему. You say 5.2 million for any month, bro? He's dead.
них стейки. Треки будто трупы, они попадают в реки. Это игра на вылет, и я слипаю вас, дети. 5,2 миллиона за любой, мать их, месяц. Яни. Все мое дерьмо по-настоящему. Эти жизни ебанем на тебе граффити. Бэки только рыжие, в магазах нет сдачи. Я храплю на бляди, могу купить себе тачку. В городе есть точки, не стоят братья. Мы кидаем палки, раскидываем пальцы. Спасибо рэп-игре за то, что я перестал панчить. Так бы я толкал, и это было бы по кайфу. Кайф. What do you say? My tracks are like corpses. They go in the river. Not bad. Oh, this one I heard. Yeah, it was your Slushal. This is an old track. Legit Check with Big Baby Tape. I heard this one, but we can listen to it again. It's been a minute. I heard this one though. Bisadva. У меня новый флоу, меня хотят купить лейбл. Уже новый флекс, теперь могу купить мебель. Я всегда жестко толкал топ-1 в регби. Настоящий, пройду любые проверки на леге. Алло, салам алейкум. Бензо. Выходные еду в храм, меня набрал тагер. Мои деньги разные цвета, как на моем флаге. Я хотел их потушить и уронил фаер. Провисел на блоке больше дней, чем на стене флаер. Теперь летаем, бензо цепь как летая. Какая нужна проблема, я сказал им любая. Белые угнали старый флоу, я поменял флоу. Я так ебал, что в городе запрет на все мои шоу. Был деньги на кастрюле в трапе бил. Big Baby Tape is banned from his shows in his own town. Это факта. Or what? Нечем на стене флайер. Теперь летаем, бензо цепь как летая. Какая нужна проблема? Oh, when you say they go in the river, it means go in the charts? Or понял, понял, спасибо. Я сказал им любая. Белые угнали старый флоу, я поменял флоу, я так ебаш. This is not a new track, bro. I heard this track already, bro. Может быть, it was a snippet or something. I heard this. Bro, this is not a new track. Chai, is this a new track? Нет, it can't be a new track. I heard this already. Да or нет? It's a remix? Oh, я дабаёб. Alright, bro. You know what I'm saying? You got me, bro. Right, go back. Nizad. Wix on a beat. Новый флоу, меня хотят купить лейблы. У меня новый флекс, теперь могу купить мебель. Я всегда жестко толкал топ-1 в регби. Настоящий, пройду любые проверки на леге. Алло, салам алейкум. Бензо. Выходные еду в храм, меня набрал тагер. Мои Алло. Деньги разные цвета, как на моем флаге. Я хотел их потушить и уронил фаер. Провисел на блоке больше дней, чем на стене флаер. Теперь летаем, like бензо цепь как летая. Какая нужна проблема, я сказал им любая. Белые угнали старый флоу, я поменял флоу. Я так ебал, что в городе запрет на все мои шоу. Был деньги на кастрюле, в трапе бил таец. Бентли Куб меня не понимает, он иностранец. Плита What is that? Bentley Coop doesn't understand he's a foreigner? Yo, you butt, that's nice. Все мои шоу. Был деньги на кастрюле, в трапе бил таец. Бентли Куб меня не понимает, он иностранец. Плита подтаю, удары будто майтай. Молюсь, пытаюсь спасти душу, чтоб потом попасть в рай. У меня новый флоу, я запускаю свой лейбл. У меня новый чек, мой новый Кадиллак едет. Бенц и Генга 52, каждый чел легит. Они хотят меня купить, им может не хватить денег. У меня новый флоу, меня хотят купить лейбл. У меня новый флекс, теперь могу купить мебель. Я всегда жестко толкал топ-1 в регби. Настоящий, пройду любые проверки на леге. На блоке знают, что я тру сильно в пыль фейков. Никогда раньше в ресторанах я не ел стейки. У них словесный понос, им нужна смекта. Нет ни одного лишнего слова в моем тексте. Моя мама знает, что я делал таблетки из квартиры, где мы жили всей семьей вместе. У меня банды по месяцу в одну вешку. Москва грязная, но там хорошие деньги. Я в самолете чаще, чем в автобусе езжу. Межгород летаю в пятницу на концерт. That's crazy, bro. That's talk your dermo. Но так бы я был сыт, быть голодным полезно. Что брать свое не один год. Я пахал на студии ночами не один год. Выпускаю треки, они пишут уже не тот. Но только вчера они послушали мой альбом. Это второй. Мне заплатят долларами, теперь это банкролл. Вывернул лоха, он говно, это... Yeah, I like this line, bro. You feel me? I've been working
long days and nights, you feel me? Now they just heard my album, you feel me? You know what I'm saying? The long work. Один год. Я бухал на студии ночами не один год. Выпускают треки, они пишут уже не тот. Но только вчера они послушали мой альбом. Это второй. Мне заплатят долларами, теперь это бэнкролл. Вывернул лоха, он говно, это бэнкролл. 500 грамм это нет, целый мы из низа там, где есть пол. Мне самому по кайфу близким закрыть стол. Все эти стрелки читают рэп, но ходят с юспом. Роллти застряли, я такой, блядь, ускорь. Квартал принес 700, самое время взять ствол. Оставил грязь, не заношу больше ее в дом. А так я каждый день недели был активным углом. Этот белый рэп чернее, чем за бугром. Налейте мне водки, блядь, нахуй роллы с угрём. У меня новый флоу, меня хотят купить лейблы. У меня новый флекс, теперь могу купить мебель. Я всегда жестко толкал топ-1 в рэпе. Настоящий пройду любые проверки на легит. That's not hard though. Жестко, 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 жестко мясо. Yo, I'm not gonna lie. Big Baby Tape did his thing on that song too, though. What the Big Baby? Bro, up shit? Nah, Big Baby Tape was talking to Dermo on that song, bro. I look, he liked his verse better than the Yonix verse, though. That was actually kind of better, though. Bentley Coop doesn't understand him. He's a foreigner. Talker Dermo, bro. Like, you feel me? I kind of mess with that one, bro. Let's go next one. Let's go next one. Corner Close Day. That was a good track. That was a good track. Corner Close Day. Let's go. Еще и тру миллион, а я планирую однажды сделать стадион. Говорю, огасли мой слушатель Роскомнадзор. Крейсер Аврор, дай бог, это только разгон. Я закрыл угол, мои клиенты все в ахуе. Жестко парился о том, сколько еще быть банщиком. Нужно минимум усилий, чтобы сделать максимум. У меня только рубли, так бы я флексил баксом. Я не могу просить предательства, мне и нужен фейм. Только кэш и влияние. Артисты гонятся за цифрами на старт внимания. Тоже в этой блоке отношусь с пониманием. Со мной рядом есть уже и так получается. На фоне всех, кого тут видно, сильно отличаемся. Мы делаем деньги нахуй камеры. Мы поднимали деньги на углу, блять, нахуй с камерой. Беру стоники на Скейла Милано. Раньше гонял в куртке и сэшки, она была клетчатой. Но углечер гэнг, у нас нету глечера. Я пробиваю себе доки, что-то типа степлера. У меня шутеразер, и он черный, естественно. Но все есть причина, давай без следствия. Я был броком, долго бездействовал. И тогда крысы съебались, благодарен за бедствие. Попробуй хотеть меня в жизни, нас минимум шестеро. Я еврей на четверть, у меня встает на шекеле. Рэпим и белый, он у меня под перками. Был на его похоронах, стоял рядом с его предками. Не хочу назад, боюсь машины времени. Пробился к звездам через тернии, я совпадение. Мой звук разошелся, френды так стерео. Могу дать ему бошку челу, он станет не стерео. YSL, because это приносит денежки. Взял себе Shadow Project, YSL возьму следующий. Меня выиграли кварталы, они меня сделали. Бля, скинул пар за два лимона, походу мы стрельнули. 52. Походу стрельнули, теперь шкафу много скелетов. Ветровки от Эрикса, я видел столько плиток больше, чем на дне бассейна. Bro, he's really just talking about like OG Buddha type beat. Yeah, this is like Detroit. He's really just talking about like, you feel me, like, you know what I'm saying? Like, they were just selling on the corner. We're making money on the corner, you feel me? He's talking about like his past, right? How like they were banging, drug dealing, you feel me? Себе Shadow Project YSL возьму следующий. Меня выиграли кварталы, они меня сделали. Брат скинул пар за два лимона, походу мы стрельнули. 52. Походу стрельнули, теперь шкафу много скелетов. Ветровки от Эрикса, я видел столько плиток больше, чем на дне бассейна. Мои стрелки со мной на бэках, они не на сервер. Еще раз. Я тусуюсь, сука, у моих пакетов были селезни, катался сутками. Мне причитается шампанское, катался сумками. Теперь мы те самые типы с пистолетами куртки. Беру стоники на все сезоны 23-го. Раньше гонял куртки и сашки, она была клетчатой. This one's alright. Я себе доки, что-то типа степлера. У меня шутеразер, и он черный, естественно. Но все есть причина, давай без следствия. There's a reason for everything, let's not have a reason. Okay. Okay. That one's alright, That was my least favorite song out of the whole album. Alright, let's go next one, bro. All my members are CEOs? Okay. Крейсер Аврора, Кристофер Колумб, Санкт-Петербург, 2023.
Нахуй этих, блядь, ненастоящих долбоёбов, блядь, там сироповые, белые. Мы таскаем пушки, а не рекон. Мы не возим газ кому-то, только если там кореш. Нас США разделяет не поезд, а глубина мысли, беру ее с собой в поезд. Мой малой уже закончил, еду до школы. Висели на притоне с Пашей низко, как шторы. Теперь мы делим пироги слаще, чем что ли. Я не жду альбома лохов, жду музончика от Коли. Они все учатся хуйней, я молчу в Нойман. Искал купюры на грязь, выносил. Bro, he's naming people I don't know, hanging like Crins, like Pasha. I don't know who that is. Is Pasha Molly or something? And then Cola, I don't know who that is either. Я не знаю. Лохов, жду музончика от Коли. Они все кичатся хуйней, я молчу в Нойман. Искал купюры на грязь, выносил вещи из дома. Капал ебало перед входом после кроссовок. Мокрые носки на пятках от дырявых кроссовок. И тут ничего такого, чтобы обновить подкову, мы пахали как кони. Они льют воду на битах и потом тонут, и хватает на сезон, максимум на 2 года. Большие цифры на стримах, но все проходит. Этот фэм временный, как рубль, евро и доллар. Не понимая, как при этом сохранять голод, имея пара миллионов чисто так. What do you say, this famous temporary as the ruble, the euro and the dollar? Gosh, dang, bruh. Я знаю, the ruble. The ruble, you know what I'm saying, is not looking so good for y'all, man. You feel me? It's not looking so good. Kula Boskov, famous Russian rapper. Okay, понял. Большие цифры на стримах, но все проходит. Этот фэм временный, как рубль, евро и доллар. Не понимая, как при этом сохранять голод, имея пара миллионов, чисто так слоу. Нахуй долбоебов, чисто так слоу. Они не гангста, а тихони, чисто так слоу. Они читают за дерьмо, но в этом нет соли. Постоянно гонят, но до всех доедет не скоро. То, что это тот, даже не спорю. Мне казалось, дорогой бутылка боржоми. Не хотят делиться чем-то, ебать обжоры. Просят поддержать их новый дроп, выложить сторис. Мы не возим газ кому-то, только если там кореш. Нас США разделяет не поезд, а глубина мысли, беру ее с собой в поезд. Мне нравится. This flow is actually this so nice, bro. This one's nice. That one was nice, you feel me? I wish that song was longer too. That song is so short. That sounds cool, man. Y'all says search him? Alright, who's Kola Bosco, man? I feel like I know who this guy is, bro. Kola Bosco, Russian singer. Oh, I've seen this guy before. I don't know why it's not. I've seen this guy. This album's actually not bad. Leisha, because he's him. On him. He's actually good. Bro, I've seen this guy. Bro, I have ads on this. Oh, he's dead. Why does he look like a TV host, man? Bro. What is that? Что это? He looks like Ken from... Oh, yeah, Ken from... I never watched Ken from Barbie, but he definitely does look like it. He definitely looks like Ken from Barbie, bro. They're gonna have a feature soon. Who? Who's gonna have a feature? Alright, what song are we next? Nasirkis? Alright, chat, hold on. I will be back, bro. My throat, I need some water, bro. You feel me? It feels like I've been seeing some huis, bro, but like I don't know what's going on right now, bro. Alright, hold on, bro. I'll be back, bro. I need to drink some water. You feel me? I need to drink some water, man. You feel me? I need to drink some water. I'll be back, bro. Wait, hold on. I need to drink some water, bro.
Let's see something real quick. Let's see something real quick before I go get some water. Начинаю. You know what I'm saying? Don't get mad, chat. Don't get mad. Don't get mad. Поздно. Залетаю смерчем. На мне сидит акула, считай, залетаю смерчем. Хотят разъебать, но им нечем. На мне сидит орел, он сел ногами мне на плечи. NGG навеки белый, это гэнг, no glitcher. Ты прошел так много, я смотал столько же стреча. Мне платят за то, что ложусь на биты, как сэмпл. Принес малышке яблоку, у нее последний Apple. Меня хотят купить, скажи им, таких денег нету. Пусть не начисти зубы, чтоб дыхание было ментал. Убери палец крю, чка на пистолете. А то видно, что ты киндер, это все для интернета. Выхожу, как раньше, в угол, меня любят клиенты. То, что я их проводник, уверен, кто-то флексит этим. Мы не твины ни за что, просто мой брат не Петик. Я зависим от всего, как оставаться independent. NGG Entertainment, когда работал смену. Клянусь, был больше занят, у меня не было время. Теперь нужны бриллианты, блять, на правом и на левом. Чтоб они были размером, как туннели у Эмо. Туннели, метро, вагоны, я ехал на дело. Меня игнорит хоуми, вид на небе, нет имейл. У меня есть трюки с кэшем, они прыгают на бэме. В копах нет ничего крутого, кроме ПМа. Дропаю релизы, раньше брал, чтобы мы ели. Всегда давал десерты, R.I.P. Роше Феррера. Мои деньги Red Hair, дерутся как Канело. Не попадись на сайте, мой же спиздил все домены. Меня знают в СНГ, хотя нет имя у ноунейма. Мне нравятся лимоны, мэджи слаймы, а не леймы. Хочу слышать район, вытащил на сцене и нейры. Когда я лягу в землю, там вырастут деревья. Все непреклонные, но на их штанах висят колени. У меня лоялти на худе, провел газ для населения. Это торнадо ходит, оно идет население. Разносит пух и прах, разносит прах по всей деревне. Писа два. Интересуют Banger. На самом деле сольные трючки, да. Do you like it? I wonder what he rated this album. After I finish listening to the album, I want to see what he rated it, bro. All right, my voice does not feel like I, you know, I'm saying sussy some squeeze anymore, bro. You feel me? Feels better. All right, let's get back into this album, bro. Let's get back into this album, bro. Damn. Let's get back into this album. Damn! Oh, yeah, double yob. Yeah, double yob. Yo, where is this Spotify, bruh? Alright. Chat, how? Go Obadite with Britney, Arnie. Oh, bro. If you don't know, I already reacted to the Obadite song, bro. You were late, bro. Obadite literally posted me on his story reacting to his album, bro. I mean, reacting to that song. You feel me? You are late, bro. Deep Bozna. Alright, let's go. Skripta Neat. Skripta Neat. E, Friendly Thug. Not Circus. On Circus. On the Circus. Hold on. Наркотики, мы больше не пробуем, это не новое. Okay. Это забытое, старое, сложное, глупое, серое, лживое. Может быть, врубится молодость, хули тусуемся. Время на то, чтобы есть, а в хатах наполненных временным кругом. С единственным другом, что после останется корешем. Мог бы подсобить родителей. Yo, W-sample. Я буду зрителей. Ты не поднялся от слова совсем, если зовешь таксиста водителем. Занял денег, не проблема, хоуми. Я надеюсь, ты мне не лукавишь просьбе. Нахуй левых, много посторонних, много посторонних. Не хожу на пробу этих театров. Не участвую в спектаклях, постановках ради хайпа. Не болтаю, чпа. Ради их респекта, поощрения или вайба. Я хочу быть самым прошлым, но еще я хочу бабу. А это не связано.
Они говорят то, что я говорил, чела, я говорю то, что не было сказано. Я говорю то, что считаю правдой на улице. Шикарный. Меня и до дропов, до треков, где я говорю им о Ксанаксе. Шумят машины под окнами, сигнут свою истину догмами. Считаю райончик своим, только если являлся тут волкером. Наркотики мы больше не пробуем, это не новое. Это забытое, старое, сложное, глупое, серое, лживое. Может быть врубится, молодость, хули тусуемся. Время на то, чтобы есть на хатах, наполненных временным кругом. С единственным другом, что после останется корешем. Наркотики, я столько бы озарил, что сейчас это слышится стыдно. Похуй, что звали нас быдлом, мне похуй, что маю, потом это было обидно. Пробики сели, но быстро они их угробили. Я давно не на мели, но был лишь один раз, когда меня наняли. Там же уволили. На моем месте они бы по третьему кругу снимали байопики. Жизни крестики на счету нулики. Циклоны, осадки, мы знали все, будто синоптики. Столько бы тели, как будто гоняли в субтропики. Прятали глаза под новые шторы из оптики. На подоконнике мечты остались маслами и зернами. Bro, this song is good though. Like, damn, bro. You feel me? This song is good. But chat, you feel me? Y'all can't, y'all have to stop doing, you feel me? The drugs, bro. You feel me? You know what I'm saying? You have to get away from that. But bro, this song is beautiful. Сильно быстро они их угробили. Я давно не на мели, но был лишь один раз, когда меня наняли. Там же уволили. На моем месте они бы по третьему кругу снимали байопики. Жизни крестики на счету нулики. Циклоны, осадки, мы знали все, будто синоптики. Столько бы тели, как будто гоняли в субтропики. Прятали глаза под новые шторы из оптики. На подоконнике мечты остались маслами и зернами. Пришел ни с чем, никогда не хотел быть богатым казенными. Своим путем обзавелся зелеными, стрельнул, когда еще были зелеными, вот и выросли. Правда ебаная, поэтому им так и нравятся вымыслы. Мы могли мечтать, но не подозревали, какие тут выводы. Мы продолжаем клепать треки, не подогревая их выходы. Этих мы много, еще больше смыслов. Еще меньше тех, кто нас понимает без слов. Еще больше тех, кого унесло. Еще меньше тех, кого унесло. Наркотики. Мы больше не пробуем, это не новое. Это забытое, старое, сложное, глупое, серое, лживое. Может быть врубится, молодость, хули тусуемся. Время на то, чтобы есть, а в хатах наполненных временным кругом. С единственным другом, что после останется корешем. Yo, this song is like a vibe. The beat's cool, but like it's actually a deep song too, man. You feel me? This song is a deep song too. Friendly Thug and like Scoop Dini were actually like talking some deep stuff on this though. You feel me? This song's good though. This song's really good. Min Ravitsa. This song's actually a vibe. Унесло наркотики. Мы больше не пробуем, это не новое. Это забытое, старое, сложное, глупое, серое, лживое. Может быть врубится, молодость, хули тусуемся. Время на то, чтобы есть, а в хатах наполненных временным кругом. С единственным другом, что после останется корешем. Could have helped your parents, you actually don't need audience. Borrowed money, no problem. I hope you're not lying about asking. Yeah, this song is actually deep though. Like, he's talking about, like, I don't know if he's talking about the stuff that he did or other people did to him. You know what I'm saying? But like, this song is good. This song is actually real good. Yeah, this song is actually good, bro. You feel me? Chat, what do you guys think about the album so far? Stoti Dumati? Dumish? What you guys think about the album so far? What you guys is Lubimi track? Kakoito for Lubimi track of the Friendly Thug, Pisadva, and GG album. This song actually like is up there. This is like a top 3 song for me. You feel me? I like this one a lot. Alright, Lost Angeles. Damn. Not Los Angeles, Lost Angeles. You feel me? People go there and they get lost in the sauce, man. You feel me? They lose themselves. All my members are CEO. That song was good. Will the stream be recorded and uploaded? This song will be... This album reaction will be uploaded for sure. The last one is lit. Yeah. Get the fuck to. Or the Christopher Colombo, the last song on this album? That's not. Yeah.
YG Woods. Как оставить угол, я зависим от страха. Все снизу пакета, ща я буду делать сам. Kizaru. When I saw YG Woods ho, I know Kizaru has the... Why does it sound like Kizaru? Put your move. It's not even Kizaru. Как оставить угол, я зависим от страха. Все снизу пакета, ща я буду делать сахар. Я давно на чистом, но мне снится постоянно. Как я курю банты, будто меня заставляют. Молодой, белый, мы выросли не в LA. Я хочу скупать одежду в шоу-руме сейл. Желтый дым дизейбл, какой нахуй лейбл. Мои сумки полкило, я делаю деньги. Орги хотят букать джопу гэнга прямо ща. Я все тот же белый, но в дорогущих вещах. All City дерьмо видим на 360. Если хочешь кинуть банду, будешь двигаться в лещах. Рыжие купюры, боже, где же их душа? Почему мы пиздюками все хотели в США? На карте дохуя, звезды рядом так. Хочу сделать сына и построить особняк. Why do these pussies all want to go to the USA? Man, people think going to Los Angeles, man, is the dream, bro. But Los Angeles is not it, bro. You feel me? You know what I'm saying? A lot of people are fake out there. And they just get lost, man. They get addicted to stuff. And they actually lose their drive. You feel me? Why is your voice a Kizaru producer? I know that. Хочу сделать сына и построить особняк. Эй, за своих собак 52. Всегда рвать и метать. Под ногами высота, мама, мы рождены летать. На сцене весь район, даже когда это нельзя. Эй, Господи, спасибо, что рядом есть друзья. Эй, мы пьем из горла, малая тащит спать. Так бы висели до утра. Эй, то, что искренне всегда доходит до нутра. Эй, братья курят дрянь, бегу от газа, как всегда. Эй, хочу верить то, что наша любовь навсегда. Молодой, белый, мы выросли не в LA. Я хочу скупать одежду в шоу-руме сейл. Желтый дым дизейбл, какой нахуй лейбл. Мои сумки полкило, я делаю деньги. Alright, that sounds cool. How to leave a corner, I'm addicted to fear. Okay. Feel me? That sound cool, you feel me? That sounded too much like Kizaru though. You know what I'm saying? That sounded too much from Kizaru. These songs just talk from the heart and talking from like his actual like experiences and like, you feel me, what he's like thinking of. Los Angeles is garbage right now. Mr. Lake Show. Oh, you probably live in LA because you're Mr. Lake Show. You know what I'm saying? Everything's trash in LA right now. The Lakers, Huerta. And I like Lakers, but they're playing Huerta. What about Canada? Canada's alright. You feel me? This track is very similar to Kizaru and Nikto Ninujin. Facts, bro. Facts. Alright, back to back with Hugo Loud. Hugo Loud? Man, I never saw Hugo Loud, man. Ау, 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 ау. 2023, сука, давай вернемся обратно. Зен бич, yeah. Back to back, как Дрейк. Со мной Хуго, Санкт-Петербург, 8-1-2-4-9-5, сука, холод. Не нуждаюсь в кэше, но он нужен тебе, чтобы построить себе домик где-нибудь в СНТ. Хочу собаку Стаффорда выходить утром к реке, пить кофе с кружки, что купил. Это бит. Смешную ЗП. Завод гудел, я не мечтал о сцене, хотелось ей. Сел с собой пару к цеху, после подъехал клиент. Я одинокий, поиски что угодно, чтобы хоть как-то двинуться в город с пустой берлоги. Мы скоро к вам приедем со мной. Назад, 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 назад. Не нуждаюсь в кэше, но он нужен тебе, чтобы построить себе домик в СНТ. Хочу собаку Стаффорда выходить утром к реке, пить кофе с кружки, что купил на смешную ЗП. Завод гудел, я не мечтал о сцене, хотелось есть. Сел с собой пару к цеху, после
если подъехал клиент, я одинокий. Поиски что угодно, чтобы хоть как-то двинуться в город с пустой берлоги. Мы скоро к вам приедем, со мной всегда был кореш. Он один из тех, кто верил, что наш рэп нас накормит. Я переехал и на блоке появился твердый. Первые дропы на площадке я просвал. I wanna know how they made Pisa Dva Gang, bro. How did those guys link up? You feel me? Cause we got, I wanna know how those, all those guys linked up, bro. Явился твердый, первые дропы на площадке, я прославил свой корнер. 52 было давненько, на хате съемной, братья в одних и тех же шмотках, каждую руку джойнт, запомнить молодость, чтобы было что вспомнить, сидел у дома, как я сказал, мне нужен свой домик. Не нуждаюсь в кэше, но он нужен теперь, чтобы построить себе домик. This song is really chill. The album is getting really chill vibes though. Выходить утром к реке, пить кофе с кружки, чтобы... It's like those songs like this guy. Совершал ошибки, но хожу на свободно. В памяти улыбки тех, кто отлетел с района. Оставлюсь голодным, не испытываю голод. Даже в тропиках на сердце всегда будет холод. Всегда буду сытым, брат, я хочу себе сына. Да хуя базаришь, блок оставит тебе дыры. Рэпи расстреляют, но все почему-то мимо. Весь рэп на столе, у них всех не хватает стилей. Не хватает дыма, бро, мне поебать на доллар. Вокруг меня нету фейков, вокруг только большой город. Большие проспекты, Москва знает мое слово. Любовь Петербурга, будто бы я уже думал. Любовь брата, угол 52-го. Искренность на текстах, у нас не было другого. На столах пакеты и их бесконечно много. Одна любовь, но хом. Не нуждаюсь в кэше, но он нужен теперь, чтобы построить себе домик где-нибудь в СНТ. Хочу собаку Стаффорда, выходить утром к реке, пить кофе с кружки, что купил на смешную ЗП. He knew each other since birth? Since childhood? Really? Yeah. Yeah. That sounds alright. But like, okay, they were just talking about like, how they known each other since the start. You feel me? Okay, that's cool. You know what I'm saying? Damn, they all knew each other since the start. That's cool. You know what I'm saying? Getting big with your whole gang, bro. Being successful with your whole gang, that's goals, man. Everyone wants to like succeed with like the people they grew up with, man. You feel me? Cause that's the best thing in life, man. You feel me? That's the best thing. That's nice. Pretty cool, though. Click on. All right, let's go next song. Sold out. This got Kizaru, man. This got Kizaru. You feel me? Kizaru, peace out, va. Friendly thug. Hold on. Нет вопросов долбоебов, я их не понимаю. Мои люди на кварталах, я холодный парень, делай так, чтоб я оттаял. Пришел из ада и взял с собой братик, это значит мы поднялись. Не I actually like their crew that they always talking about, like, you know what I'm saying, their brothers, you feel me? You know what I'm saying? He said, came from hell, took my brothers with me, you feel me? He's always acknowledging that, like, you know what I'm saying? My brothers, you feel me? Я их не понимаю. Мои люди на кварталах, я холодный парень, делай так, чтоб я оттаял. Пришел из ада и взял с собой братьев. Это значит, мы поднялись. Не просить ни у кого ничего, когда тебе ебано, докажи, что ты реальный. Слышал много обещаний, видел много фейков, больше не общаюсь. Даже если у тебя деньги белые, ты планету не вращаешь. Снял бумагу с банкомата. Мы все те же наркоманы, но зашевели мозгами, чтобы наши дети были лучше нас. И надеюсь, не так жаль. Помню, как все начиналось. Дома мы не ночевали, так улица точно всегда нас знала. И до взлета Инстаграма мы взрывали SoundCloud. Но этого мало, ценный момент не всегда будет мама. На мне Армани, я все еще тот, кто принес в индустрию лояльность. В сумках пакеты по 100, мимо постов. Нельзя поставлять им лицо, еще не показывай слез. Сделай так, чтобы тебя уважали. Ебемся с районом, это камин-аут. Жирные пачки с крупным номиналом. Нахуй фото, но я их снимаю. Мои деньги не для камер. Нахуй 12. Мои люди не для камер, земля это шар. Но это неправда, ведь мы ходили по краю. Встречаю хоми, он освободился, но я не сказал, что он там был занят. Двигался всю жизнь с одним. Yo, why you flowing like this, man? You know what I'm saying? Bro, I like this, man. Nagabe, so you know what I'm saying. But keep saying like,
we were known in the streets, you feel me? Before, like, Instagram and stuff, like, before SoundCloud, they were known. They had a name, Шавиш. Еще не показывай слез, сделай так, чтобы тебя уважали. Ебемся с районом, это камин-аут. Жирные пачки с крупным номиналом. Нахуй фото, но я их снимаю. Мои деньги не для камер. Береги себя, белый. Мои люди не для камер. Земля My это шар, но это неправда. Yeah, see, смотри. He's saying not fake. Shout, like, a lot of people, they make dengue, you feel me? They just want to show off on the cameras and stuff like that. But he said my dengue is, you know what I'm saying? Not for the cameras, just for me, man, you know what I'm saying? I'm not about that flexing life. Yo, I like this song. Hold on. И надеюсь, не торчали. Помню, как все начиналось. Ага. Дома мы не ночевали. Так, улица всегда нас знала. И до взлета Инстаграма мы взрывали SoundCloud. 52. Но этого мало. Цени момент, не всегда будет мама. На мне Армани, я все еще принес в индустрию лояльность. Ага. В сумках пакеты по 100, по 100. Мимо постов, нельзя поставлять им лицо. Еще не показывай слез. Сделай так, чтобы тебя уважали. Убей. Ебемся с районом, это камин-аут. Жирные пачки с крупным номиналом. Нахуй фото, но я их снимаю. Мои деньги не для камер. Береги себя, белый. Мои люди не для камер. Земля это шар, но это неправда. Ведь мы ходили по краю. Встречаю хоми, он освободился. Но я не сказал бы, что он там был занят. Двигался всю жизнь с одними и теми же. Мы до сих пор с ними всегда на связи. Салют. Мы на афишах, дома нет ганжи. Кажется, это солдаут. Все их слова в микрофон, это пуль ради рифмы. Зачем ты хочешь их шараут? Скажи мне, белый. Нет вопросов к долбоебам. Я их не понимаю. Ага. Первый класс я пересек борды. Первый класс. Руна Сейнгор. Сука, пас, вниз, большая жопа. На мне новый Джордан, да, я снял из мажора. Помню трэп хаус после Glow Party. Я был брок белый, I had no money. Sick the fuck up, я висел на зане. Я был young blood, искал свое признание. Мама по трэпу, я бью все рекорды. Копы что-то рыщут, нахуй хордер. Передай мне в своей лучшей форме. Look at me, мой автомат как трансформер. Огромный пулемет, на нем телескоп. Мы слингуем доп, они пушат соль. Any, many, money, mo. Я за правду даже если она причинит мне боль. Если ты такой еще 10 лямов. Нахуй их аванс, дай мне 10 ярдов. Поднялся сразу, называют братом. Кашляю, когда броки ставят рядом. It was good, Goyardi. Yo, I like this one. Yo, Kizaru was speaking facts on that, bro. Even Friendly Thug, bro. That was a good verse, though. Kizaru went crazy. I'm for the truth, even if it hurts me. It the fuck to. You know what I'm saying? That was a good song. I like that. Mindravisa a lot though. That's a top three. Like that one sold out. You feel me? Circus Kryptonite. All member CEO. You feel me? The Yannick. Yo, this is a banger album right now, bro. I like it. You know what I'm saying? Alright, let's go next song. Sladky Snow Rapper. Diva. Does it Sladky mean like sweet? Sweet Billy Rapper? Sweet white rapper too. Fuck snow. Никогда не ври тем, кого любишь, на всех с бэк чё круть тут клюм поднялись прайм танцую ебичных студий сантехники района. Тут трубы, балконы, подъезды. Скажи мне, кто первый. Выходя на угол, я не видел тут Бентли. Мы тусуем на стволах, как дикие белки. Красное лицо, мое цвета салфетки. Сладкий снов. Блять, нахуй фейков. Есть еще рэп, мы докажем им это. Душа говорит только строго ван-тейком. Любишь их звук, парень, это подделка. Тот, кто не приветствует левых на сделке. Не потеряю брата из-за ебаной копейки. Шутим до слез, могу умереть от смеха. Я люблю зиму, но еще боюсь снега. Весь мир пидораса, не хочу быть современным. Купил себе куртку, мой кузем от Дрейка. Дует так, что может взорвать грелку. Готов стать папой, привожу домой деньги. Устал считать пачки. 30 тысяч евро, валюта в рублях. Где-то сантиметров 10. А у Фидер Зейн Бич, мы по всей вселенной. Поднялись выше, качаем как турбулентность. Пью горький кофе, трещу в торговом центре. Послушал мой рэп, теперь читает, что он белый. Если родится дочка, назовем. Drinking bitter coffee, jerking off at a mall. Yeah, for real. Ni za что? Sweet dreams rapper? He means shitting? Okay. Even shitting in the mall, bro. Ni za что? Chat, have you guys ever take a bonus in the mall, chat? Bonus in the mall?
bro. Go home and do that dermo, bro. The thing is, bro, I probably did it once. But that, like, if you do that, man, it's like you had to go, bro. Like, you had to go. Like, even in the airplane, I still would never take a ponos. You feel me? I would still never take, you know what I'm saying? Like, you know what I'm saying? You gotta wait, man. He had diarrhea? Bro, I still wouldn't do it, man. I'm telling you. You don't know how many jopas have been on that toilet seat, man. You feel me? All the grazny things you see in that toilet seat, it's crazy. Мой кузё Матрейка радует так, что может взорвать грелку. Готов стать папой, привожу домой. He did it on the toilet. Читать пачки, 30 тысяч евро. Валюта в рублях где-то сантиметров 10. А у Фидерзен пич мы по всей вселенной. Where did you do it? Поднялись выше, качаем как турбулентность. On the floor? Пью горький кофе, трещу в торговом центре. Послушал мой рэп, теперь читает, что он белый. Если родится дочка, назовем ее Надеждой. Чтобы когда я умер, у них осталась надежда. Добрый ночь. Self-made, не продаю парты. В этой школоте пусть кладут на пол тетрад. Wait, he listened to my rap. Now he читает, он читает, that he's Billy. Нахуй, сука, блин. Wait, what, who? Кто? Which rapper that was черный said he's Billy now? Слушал мой рэп, теперь читает, что он белый. Если родится дочка, назовем ее Надеждой. Чтобы когда я умер, у них осталась надежда. Name her Hope? Self-made, не продаю парты. В этой школоте... What did he say? If we have a daughter, we'll name her Hope. So that when I die, they'll still have hope. Spokone nochi. Damn. That's a bar. Joska. But that's still like, kind of like, damn. Мы по всей вселенной поднялись выше, качаем как турбулентность. Пью горький кофе, трещу в торговом центре. Послушал мой рэп, теперь читает, что он белый. Если родится дочка, назовем ее Надеждой. Чтобы когда я умер, у них осталась надежда. Добрый ночь. Self-made, не продаю парты. В этой школоте пусть кладут на пол тетрадки. Пошел, чтобы стричь бабки, почитайте за бесплатно. Всю гребаную жизнь она подкидывает шансы. Наплевать, как лягут гребаные карты. Богу наплевать на твои гребаные планы. Нищий человек не может быть вообще жадным. Я поднял, правда, много на меня это нажало. Сука, блять, нахуй, блядь. Фейков. Я повторяю бесконечно. Еще. Хочешь мой хлеб, я только вытащил из печки. Тебя обожжет руки. На моей крохотной кухне кипятит спешка, я уже обжег ступни. Кипятят люди, не хочу поднимать трубку. This one's nice, actually. At least in a track. Мне нравится этот трек. Хочу куда-то ехать, там пробки. Нахуй это фейкс. Блед, нахуй фейкс. Hey, I'm Chip from Chip's Offshore Gaming. I want to thank you for gambling on my site instead of Play Now. Because when you make a bet with me, I make lots of money. And even if you do happen to win, it doesn't mean I'm going to pay you. At least not right away. Don't gamble with Chip, where your money might go offshore. Play on Play Now instead, where your money stays local and benefits the province. Play Now, BC's local, safe, and secure gambling site. If you gamble, use your game sense. Must be 19 plus. Get ready to make a game. Ah, we had bloody butts. Grab a $4 Big Mac. What's the piece there? Or Filet-O-Fish sandwich. Anytime the Vancouver Canucks face off, exclusively through the McDonald's app. Wow, what a deal. Plus tax, valid on game day only at participating restaurants at BC and Yukon. Do you run a small business? Three ads. Employee benefits plan, Chambers plan, gives you a competitive edge. Bro, how do you get ad block on Spotify, bro? How? Simple and stable God. Choice for over. Put me on, bro. How do you do that? Our not-for-profit plan offers real benefits to you and your employees, including industry-leading rate stability, unique value adds, and flexible features. Get how do you get ad block on Spotify, chat? Employee benefits plan at hellochambers.ca. That's hellochambers.ca. What is this? October. How do you say October in Russian again? October. I don't even remember. I think it's weird. October in Russian. October. October. Погнали, October, брат. Блед. Yeah. Change your region
profile to India, then the advertisement disappear? Kak, how do you do that? India, I need India, пожалуйста, India, Kak. You feel me? Where do you, Gadir change region? Y'all need to help me after this stream, bro. Y'all need to help me out there, stream, bro. Popovich game. Yes, Mahui. Goyardi with the 700 ruble donation. Let's see about Shoy to Goyardi. Let's see about Shoy. Let's see about Shoy Goyardi. I got you after this album. I'm listening to the album Velvet, man. I'm listening to the album, bro. We're finishing the album, bro. I'm sorry, bro. I'm listening to the album Velvet, man. I have to listen to the album. We're almost done the album. Bro, the thing with like, Friendly Thug is YB, bro. He's YB, like. He be having good messages, but like his delivery is so good, man. You feel me? Like, you sure use an Indian VPN? Should I use an Indian VPN? Alright. Bagnale, Octabra, Octabra. Let's go. Yeah. Alright. Friendly Tag 52, NGG, Санкт-Петербург, осень, октябрь, ноябрь, Кристофер. Прямо из дома, сука, с моего квадрата. Мне нужна хата больше той, в которой я вырос. Нужен человек, который спросит, как ты все вынес. Напомни мне о том, кто я, если скажу бизнес. Место рэп для белых душ, самых слабых и сильных. Заехал к папе на часок последний раз в марте. Уже октябрь, я в ночи роняю в майк парты. Наша квартира 40 метров, будто апарты. Поднялся сам, теперь кидаю близким на карту. Плохо сдал экзамены, курил травку. Юность летает как победа, не как без тряски. Побледнел, когда в моменте уловил счастье. Бросил курить, теперь теряюсь от одной тяжки. Damn. Ел таблетки тоже, мода в 19. Хватило сил оставить это, я влюбился в транки. Помню, откачивал кента на кухне, был в припадке. What's tranks? The tranquilizer? Wait, no, нет. I was strong enough to give up, I fell in love with tranks. What's tranks, chat? What is that? Hold on. What is that? What is that, man? I need to know what it is, man. I need to know what it is. Hold on. What the f- Stoblet! Xanax! Okay, see, Smotri, like, I knew he was talking about drugs or something. Bro, painkillers, bro, why, what is this? Why am I seeing some underwears and seeing guys squeeze, man? Something to take the edge off? Why am I seeing guys jopas, bro? Like, I'm gonna lie, like, what am I seeing right now, bro? You feel me? What am I seeing on my screen? All right, let's go. Google knows what you like. Yo. Zavali Ibalo. Prosta pizdet. Ti daba yo. Alright, let's go. Когда в моменте уловил счастье, бросил курить, теперь теряюсь от одной тяжки. Ел таблетки тоже, мода в 19. Хватило сил оставить это, я влюбился в транки. Помню, откачивал кента на кухне, был в припадках. Пытался разжать его челюсть, откусил мне пальцы. Сейчас все потихоньку, тусим без азарта. Вышел на сцену с микрофоном, становится жарко. Встретил типа в реальной жизни, стало его жалко. Желаю всем здоровья, поднимаю Рокс и Салка. Банда в одном месте, я чувствую праздник. Если сверну куда-то, я надеюсь, мне скажут. Встречаю старого кента, неловко болтаем. В конце я, как всегда, скажу то, что я на связи. Моя мама просит видео с лайва. Пытаюсь найти для нее самый удачный кадр. Было чувство, что лечу, но тогда я падал. Спасибо Salut, всем, кого я знаю, кто саппортил Андер. Who's Ander? Is that his real name or something? Ander. That's his real name. Bro, this is like a life story type album too. Oh, but they dropped album track list.
And hold on, bro. I'm gonna check it out right after this album, bro. Hold on, bro. You feel me? Hold on, bro. Hold on. But this song, this, you know what I'm saying? This cool, man. This album's cool. You feel me? This album's cool. Мы удачный кадр. Было чувство, что лечу, но тогда я падал. Спасибо всем, кого я... Wait. Oh, Anders underground rap because like he was underground rapper. Now he's getting mainstream, bro. He's getting mainstream now for sure. Friendly Thug deserves his flowers, man. You feel me? He deserves it. You feel me? I wish Obladite, you know what I'm saying, was on this album. I знаю, кто саппортил Андер. Was this after Paper Flow? Я устал, но не сливаюсь, если я пообещал быть рядом. Этот город постоянно серый, я оставил инструменты, больше не играю. MVP района 812, у меня не купить рекламу. Они говорят, что я звезда, но я в этом сомневаюсь, правда. Я все тот же белый парень, правда, то, что меня отличает, правда. Братик, я не поменялся, всегда помни, с кем ты раньше ходил. So remember who you know what I'm saying, came up with. Я спускался снова в Андер, мне нужны были ответы. Я базарил с собой ванны. Мне нужна была поддержка. Наглотался дыма, извини, я не успел выскочить из пожара. Все, это 40 метров, этот мир сходит с ума, я знаю. Брат хочет мой кусок, я знаю. Ты хочешь денег, я знаю. Надо с собой что-то сделать, ведь пиздяки повторяют за нами. How can Players Club 2 be trash when it hasn't even come out yet? Are you Dao Bayo, bro? Are you, you know what I'm saying? Are you too boy gloopy in the head, bro? You feel me? Like, how can that, how is that even possible? The album hasn't came out yet and you're saying it's trash. How can it be Huerta? Like, cuck. Run, someone needs to ban this guy, bro. You feel me? Как? Alright. Hold on. Брат хочет мой кусок, я знаю. Ты хочешь денег, я знаю. Надо с собой что-то сделать, ведь пиздяки повторяют за нами. Раскрылась в номере с мыслями, что меня не понимают. Ехал в такси, я не мог собраться, но говорил, что со мной все нормально. Набери, решим все вопросы, если дело в ебучей бумаге. Брат, мы просто людишки с больными умами. Я устал, но не сливаюсь. Если я пообещал быть рядом, этот город постоянно серый. Я оставил инструменты, больше не играю. MVP района 812, у меня не купить рекламу. Они говорят, что я звезда, но я в этом сомневаюсь, правда. Such chill vibes, bro. He says a neighborhood MVP, man. That's how good they're like, we're on the streets, bruh. Everyone knows their name. That they were like the neighborhood MVPs. He was a star of the streets, man. You know what I'm saying? All right. This album been cool, man. I might have to listen to it again, like more, like when I'm gonna like post a reaction, like when I'm gonna edit it, like kind of. I'm gonna listen to all the songs again. So I'm gonna listen to more what the album was about, all the lyrics I missed. But, like, it's definitely, like, his upbringing. Like, the last album, we listened to Cruiser Aurora. He was talking about being an addict a lot with drugs and stuff like that. But this one, he's talking about, like, his experience, like, doing, like drug dealing and being in the streets doing crazy. Like, you know what I'm saying? He wasn't talking about that crazy in the last album. Like, this one, he's talking about his him and his friends, like how they, like, grew up, bruh. But yeah, let's get into the last song of this album, bro.
Cristoforo Colombo, Poslednji track, Pagnali. Нахуй. Уже не помню год, всем хочется скинуть бабок. Брату за помощь тоже накинуть бумаги. Раньше одалживал тачку младшему, ездил на север, сумка Асикс. Там возил то, о чем зачитывал в партах я. Теперь малям и квартал с музыки. Футурама нахуй, мы делаем мультики. Ща возьмем с Кирюхой по кузову. С кем юзались, теми и связаны узами. Ща коммерчески послушайте грузево от людей, кто не считает большинство этих рэперов улицей. Я ща застелю так, что солдаты, блять, поинтересуются. Я ща застелю так, что рядом уснет моя умница. Я ща застелю так, что появятся мысли, что в итоге мы скуримся. Этот рэп ёбаный, от души скомканный, от души садимся в дорогие тачки белыми жопами. Могу быть холодным, чё ты там, где-то шепотом. Такие приезжали за помощью с копами, это жизнь длинная. А потом очень короткая, ну чё там, Коленька с дропами. Я срывался в Москве, меня накрывало высотками. Кто будет молиться, когда мы станем усопшими? Сатанисты ёбаные, ебало-то общество. Нахуй. Кристофер Колумб, 2023, от души всем спасибо большое. Берегите себя, друг друга, близких, любите, будьте любимыми. Я обнимаю. Why does he keep playing that song? Album Kaif? Duh. Album is a Kaif. That's a good album, bro. I feel like this album, bro, you might have to listen to it a couple more times, bro, to understand everything he was talking about, you feel me? Because I don't have genius to, look at, the annotations. But, I definitely like this album, though. You know what I'm saying? Я застелю так, что солдаты, блядь, поинтересуются. Я сейчас застелю так, что рядом уснет моя умница. Я сейчас застелю так, что появится мысли, что в итоге мы скуримся. Этот рэп ебаный, от души скомканный. You're putting a 76 out of 90. There's one more song, Underground Starboy. Gadir. Sometimes there's bad translation, that's what I'm saying. Where's Underground Starboy? Okay, hold on. I feel like I might have to listen to it again. What did RZT give it? I want to see what RZT gave it. Vabsha. Okay, Underground Starboy, Poslednji track. Let's check this one out. You feel me? Let's check this one out. Unreleased. Bagnali. So on the beat, bitch. Another legendary sample. Underground Starboy в машине надо мной люк. Я читал Вескус, хотя мой жанр был всегда плак. Но не пачка денег, она не только в моих текстах. Как сказал Алексей, теперь все на своих местах. Мои парни дуют, как и дули в людных местах. У меня что-то со стулом будет сесть, не могу не дристать. Я плохо учился, но рэп это был мой стартап. И кажется, 23 у меня в курсе, кто был next stop. Okay. Если нормативы крысить, я хотел бы не сдать. Вообще ни разу не ссать. А 23? Никак like не повторимый белый, если что, убью двойника. Время летит, превратив отца в старика. Хистрик на битах. Что такое сейчас, если оно пропало? Yo, this sound, yo, what? Is it because the sample didn't get produced, released? They didn't get it cleared? Why did they even try to make the sample? There's no way you're gonna get this cleared. Если нормативы крысить, я хотел бы не сдать. Вообще ни разу не ссать. Кажется, так никак. Неповторимый белый, если что, убью двойника. Время летит, превратив отца в старика. Хистрик на битах. Что такое сейчас, если оно пропало в прошлом? Секунду назад. Любовь в маминых глазах. Это навсегда. Все остальное пыль, что вечно мешает нам дышать. Мысли опустые, блять, мешают мне писать. Новый альбом дается сложнее минимум. Раз в пять считаешь себя богом.
другом, бой, тебя мало раз пять. Мы ссоримся дома, я такой, малышка, я спать. То, что вызвал сумки, невозможно вывести. Как ты знаешь, что они все в своих треках только пиздят. Не верю Москве, ведь я сам бываю слезать. Давай только вверх, ведь было адски больно слезать. Underground Star, бой в машине, надо мной люк. Я читал West Coast, хотя мой жанр был всегда плак. Но мне пачка денег, она не только в моих текстах. Chad, why, почему all the best songs, bro, are unreleased, bro? Нихуя себе! Bro, why is this song so like, bro, he's snapping on this song. Like... Назад, любовь, мамины на глазах, это навсегда. Что остальное пыль, что вечно мешает нам дышать. Мысли об успехе, блять, мешают мне писать. Новый альбом дается сложнее. Раз пять, считаешь себя богом, бой, тебя мало раз пять. Мы ссоримся дома, я такой, малышка, я спать. То, что вызвал сумки, невозможно вызвать нас. Как ты знаешь, что они все в своих треках только пиздят. Не верю Москве, ведь я сам бываю в слезах. Давались только вверх, ведь было адски больно слезать. Underground Star, бой в машине, надо мной люк. Я читал West Coast, хотя мой жанр был всегда плак. Но мне пачка денег, она не только в моих текстах. Как сказал Алексей, теперь все на своих местах. Yeah, whoever, like, bruh. Nah, I wish they could've, like, bruh, I wish they could've dropped this one in the album, though, bro. Now that would've been a crazy way to end the album, bro. Any sample can be pitched? Bruh. He wants to drop it later. Bro, he better drop that, bro. Like, drop that success, bro. Why was that not on the album? Bro, it'd be the best songs not on the album, bro. They'd be like, bro. I wish that was on the album. Chakish. You feel me? That sounds nice, bro. That sounds Zabies. Miasa, Zachodna, Prikona, Shakani, Chudesna. You feel me? That Loki Vapshe, like, that could be my favorite song on the album. No cap. Nipis Dish, that's my favorite song on the album. It's not even on the album. That's my Lubimi track on the album. No cap. You know what I'm saying? Hold on. I wanna see. Chat, I think the album. I really liked the Skriptonite song. The message of this song was cool. The Kizaru song, Kizaru snapped, actually. This song was cool, too. My Lubimi track, I don't even know. Yen is Nayu. Like... Пришел из-за тебя, чтобы брать, значит мы поднялись. Не просить ни у кого ничего, когда тебе ебано, докажи, что ты реальный. Слышал много обещаний, видел много фейков, больше не общаюсь. Пошел на... Даже если у тебя на... белый ты планет. He has the best ad-lib in the game, bro. Пошел нахуй, you feel me? Ты не вращаешь, снял бумагу с банкомата. Мы все те же наркоманы, но сейчас шевели мозгами, чтобы наши дети были лучше нас. И надеюсь, не торчали. Помню, как все начиналось. Uh-huh. Дома мы не ночевали. Так улица точно. Всегда. That beat's cool, but legit check the remix. I didn't expect the remix to be that cool too. Понимает, он иностранец. Плита батай, удары будто майтай. Молюсь, пытаюсь спасти душу, чтоб потом попасть в рай. У меня новый флоу, я запускаю свой лейбл. У меня новый чек, мой новый Кадиллак едет. Бенц и Генка 52, каждый чел легит. Они хотят меня купить, им может не хватить денег. У меня новый флоу, меня хотят купить. Bro, everyone was kind of snapping on this, bro. You feel me? Shout out. I don't know, я не знаю. I think this album is like a Vosim, like a Vosim 0.5 to me, bro. I like the message too. Like, even the songs that I didn't like that much, I made in Ravisa the text. The text was good, man. The text was good. What did RZT give it? Ghost member. I give it a Vosim out of Day Seats. Vosim, not Day Seats. В рублях где-то сантиметр. Трека залетела в мейнстрим. Вот. Хош, но кай. 88. What did you give 68? Тщательный. Вот так вот. Бэм. А что? You give it 68 out of 90. You guys can't even see that.
Bro, why can't I move it? He says it says 68. Долго месяца. Да, 68 баллов. Вот так вот. Бэм. А что думают наши замечательные ребята? 68 is user's mark on the site. Ребята, наши 72. Получил, совершенствуемся потихонечку, да? Потихонечку. Хороший альбом. Давайте, что он набирает. Ладно, Нарик не ищет морали. Вот это оно уже. I don't know, я не знаю, bro. For me, it says 68. I don't know. I actually, like, he has a cool way of, like, doing all this stuff. Like, he ranks every album in the Russian industry. Like, this guy is, like, a music no life, bro. You feel me? Like, that's good, though. You know what I'm saying? That's what you need to be a reactor, man. You need to be listening to music 24/7 and reacting to music, analyzing music 24/7. He's at 200K, man. He's at 200K now. My guy, RZT, man. Lee Gan, bro. Molodesta RZT, man. Molodesta RZA. RZA Zatovoy. I get him a Voseem. I like, but Cruz Aurora is better. Cruz Aurora is better. Both good albums. I like this one better. But they're both good, bro. I'm not going to compare. They're both good. But this one is the better album for me. I would listen to this album more than this album. But they're both good. Shakish. All right, but I give it a Voseem out of Dayseeds for me. That's my final ranking. Voseem out of Dayseeds.